Что я тут делаю, да, вот сижу на этом мате. Сестра моя, которая живет в Питере, Кристина, привет, посоветовала мне курс медитации. А мне всегда была такая интересная тема про медитацию, но я не знал, с чего подступиться, да. Вот она мне скинула курс, я начал его практиковать. И мне зашло, мне понравилась медитация по 10-15 минут в день. Знаете, в чем я нашел для себя такой, да, полезный плюс? В том, что я понял, что у меня проблемы с концентрацией, да, когда я медитирую, там есть определенная задача, да, сейчас именно сделать какое-то движение, подумать о чем-то, там, просканировать свое тело и так далее, что в эти моменты у меня приходят всякие другие мысли, залетают в голову и отвлекают, и уносят тебя в другую сторону, ты, блин, что за херня, опять начинаешь дальше своими делами заниматься, опять какая-то мысль со стороны приходит, начинает тебя в сторону тянуть и так далее. И сейчас я учусь максимально концентрироваться на задаче, которую поставил себе вот в голове. Наверное, в жизни такое же происходит, да? Хочешь одно, а тебе там со стороны вот эти всякие мысли приходят. Поэтому я сейчас учусь концентрации с помощью медитации. Так, сейчас я закончу, Степан тоже закончит, мы выйдем на улицу и займемся воркаутом. Хотя бы попробуем, да? У нас есть турник, я предложил. Ты, Степан, умеешь делать выход силой? Но у меня тоже получалось в прошлом году один раз идеальный, а потом я так слишком не зацикливался, поэтому сейчас мы хотим научиться делать выход силой. Я поставил себе цель до конца лета сделать 10 раз чистыми. Сейчас не знаю, получится или нет, будем пробовать снова. Пострадает, конечно, понедельник и пятница, потому что в эти дни у меня грудь и трицепс, будет нагрузка. А остальные дни вместо разминки, растяжки будет вот выход силой постоянно здесь с утра. Но ничего, цель немножко отдалиться, в этом, так сказать, можно есть свой плюс, ведь важна, для меня кажется, важна не сама цель, а процесс достижения ее, да? Это же прикольно. Ну что, пробуем? Пробуем. I've been running long enough, think it's time now for me to face it all. Every second going by, I'm losing time now. It's time to take it on. I've been running long enough, think it's time now for me to face it all. Every second going by, I'm losing time now. It's time to take it on. Reverse, back to the curse. Hit me where it hurts. Everyone's the worst. I only got myself. I don't need any. There's no pain, yeah, there's no pain. Yeah, I'm okay, yeah, I'm okay. I've been running long enough, think it's time now for me to face it all. Every second going by, I'm losing time now. It's time to take it on. I've been running long enough, think it's time now for me to face it all. Every second going by, I'm losing time now. It's time. Для первого раза думаю, нормально. Сейчас я, наверное, удивлю своих друзей и знакомых тем, что я окажусь в Якутске. Я здесь ненадолго, на пару дней. Нужно порешать некоторые дела, сделать открыть расчетный счет, сходить туда и там основная есть цель, которую я думаю расскажу позже. Вся суть, зачем я сюда явился. Итак, моя первая ночь в Якутске, 4:30 утра. Смена дислокации и часового пояса никак не должно влиять на то, чтобы я провалил свой челлендж. Привет вам от моего соседа. Ну что, по традиции читать, учить английский и сбегаю в одно место. Погнали. Вон туда. Ну чё, поехали. Дальше бежать уже нереально. Ноги забились. Все, я добрался до самого верха.
нас там позади красивейший лес. Да, хотите увидеть Якутск в 6 утра? Все спят, большая часть. Пока я шел сюда, ни одного человека не видел. Ну вот, стоя здесь, да, видно, как много перспектив. Не то, что там у нас вообще это того стоило, конечно. Все это увидеть, почувствовать, проникнуться ритм большого города. Потому что стал забывать, как это. Ну что, я еще не прочитал книгу, я взял ее с собой. Поэтому буду читать здесь и тут же буду заниматься. Отличное место. Совсем отвык видеть магазины круглосуточные. Как раз сейчас зайду на пути домой. Куплю себе каши, фруктов. Подешевле, да? Отлично. Позавтракаю и двинусь в город. Так, 6:45. По пути нашел кафешку. Забежал перекусить, потому что тот магазин, в который я хотел зайти, он оказался закрытый. Здесь я перекушу что-нибудь такое полезное для меня. И пойду дальше искать свою кашу, ну, хотя бы на завтра. Да? Время вот 6:42, я уже прошел 5800 шагов. Это примерно... Сколько у нас? Это примерно... Так, расстояние мною пройдено. А у меня снова аэропорт, снова цветы. Только теперь я их не встречаю, а провожаю. Идти второй день подряд на сопку было бы неинтересно, поэтому я пошел искать своего цилиндрического друга. Я таки не нашел там турник, я поехал туда, где 100% находится турник. Вон там. В общем, хочу сделать один идеальный выход без всяких этих пружин и на одну руку. Но все-таки тяжело пока что. Короче, не получилось сделать чистый выход. Ничего страшного. Да, короче, идеальное время. Место для того, чтобы сесть там и читать книжку. Вообще идеально. Здесь ребята многие занимаются. Вон люди борются. У якутов в крови борьба. Сейчас я вернулся опять к Дейлу Карнеги. Так как все свои книги я уже перечитал, поэтому я... Ну, мне не остается другого, как перечитывать их снова. Одну книжку я даже потерял, не знаю, куда дел. Наполеон Хилл. Но даже сейчас я перечитываю, блин, некоторые вещи забываются, их надо читать вообще раз в год по-любому. Пока покупать книги пока я не планирую. По крайней мере в этот квартал, да? Может в третий квартал закуплю.
Сейчас буду перечитывать. Вообще погодка идеальная. Солнце светит, атмосфера прогрессизма. Как это называется вообще? Вот жизнь кипит, да? Так, я направляюсь в центр развития Smart. Там сейчас будет семинар по маркетингу. Я всегда хотел посетить курс продаж и маркетинга, поэтому направляемся туда. Он находится совсем недалеко. У меня есть еще немножко времени, поэтому перекушу и пойду на курсы. Можете сказать, что давайте я вам куплю пиццу и давайте просто потратим час вашего времени. Вот, на наших Да. упаковка. Аудитория. Методы. Фанаты много, у нас обычно бывает, да? Вот, и мы начнем у нас с чего? Так, ну вначале мы, конечно, привели тоже аудиторию нашу, это, конечно. Итак, все, семинар закончился, я возвращаюсь домой по окраинам города. Завтра возвращаюсь в Среднеколымск. Так, все, я прилетел, сразу же, не успел сойти с самолета, сразу поступила заявка на покупку телефона. Ну что, не пропадать же, да, потенциальному покупателю. Я сходил к нему, продал телефон, заработал 3500, совсем неплохо. И вот я читаю новую книгу, которая вот, договориться можно обо всем, вот эти фишки из этой книги воспользовался, и клиент стал более такой лояльный, да, хотел он купить за 10, а в итоге купил за 15. Что можно сказать в заключении, да? Я пробыл в Якутске, 2 полных дня, и мне этого вполне хватило. Я сделал свои второстепенные дела, но самая главная цель, зачем я туда летел, это, слышали вы или нет, но я видел, даже слышал, что успех, как и богатство, да, состоит 20% из практики и 80% это зависит от психологии. Так вот, у меня был один психологический барьер, который нужно было снимать, чтобы двигаться дальше. А сам триггер этого барьера находится там, в Якутске. Только там я мог его снять, приехав туда и избавиться от него. И да, я от него избавился, поэтому можно в полной мере двигаться дальше. Ничто не будет держать тебя. Поэтому эти 60 тысяч на перелет туда-сюда. Сегодня это минус 60, а через пару лет это плюс сотни тысяч. Сегодня 31 мая. Постараюсь сегодня сразу же вылить этот влог. Завтра 1 июня я подведу итоги, там очень интересные цифры, еще завтра у меня мероприятие, и еще будет дождь, я не знаю, как мы его проведем, но как-то проведем. Итак, вопрос, да, главный, стоило ли оно того ехать туда? Безусловно, стоило. Всем спасибо за просмотр, увидимся завтра, послезавтра, пока.